Мы с этим мириться не будем. Приложим все силы, чтобы эта идеология не поднимала голову, чтобы она была раз и навсегда уничтожена. Спасибо деду за победу. Вообще же Одесса это один из самых международных городов России. И Украину мы вам никогда не отдадим. А почему у тебя совести не хватает вот ну, прийти вот ну как бы покрасить храм там на краску дать там на ремонт дать? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий, пекельний, ні, не так вибуховий випуск російської антипропаганди. Але перш ніж я розпочну і покажу вам надзвичайно красиві кадри. Не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк і, звісно, підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. От тепер вже точно цей день порохом пропах. Та ще як. Хоча ні, на горизонті немає не те, що самої перемоги, немає навіть ціні, але все одно росіяни продовжують жити подвигами і перемогами своїх прадідів. Ви ж розумієте, що оскільки квітень вже добігає свого кінця, майже то на носі у росіян День побідобесця, тобто 9 травня. Запланований на це величезний шабаш із різних гостей, ну тому що. Цифра величезна, 80 років, як радянський союз із союзниками. Що я в Просто радянський союз. Ні, треба теж переписати історію. Росія, Росія під керівництвом Путіна перемогла нацизм. О, от такі мають бути новини. При тому, все це відбувалося 80 років. Тож Кремль запланував величезні святкові урочисті заходи. І запрошення різноманітних гостей. Звісно, найбільше Путін хотів би побачити західних лідерів європейських, але європейцям заборонили, сказали, а та, -та ніхто не має їхати. Зокрема, погрожують і цим, хто має плани долучитися із часом до європейського союзу. Тож Лавров вже свою оцінку дає з приводу того, що як це так не пускають ні постіжимо, як можна не пустити на червону площу в цей важливий день для Росії іноземних гостей. Європа хоче відновити ідеологію нацизму, каже Лавров. Ось чому вони не хочуть відпускати всіх до Москви. На ваш взгляд, во что превращается или уже превратился Евросоюз, чиновники которого запрещают уже лидерам стран приезжать в Москву? Нет такого слова, которое охарактеризовало бы это явление. Оно действительно, я сейчас не иронизирую, это уму непостижимо, как Евросоюз открыто хочет возобновить европейскую идеологию нацизма, где она зародилась, где она была уничтожена, запрещена категорически Нюрнбергским трибуналом, тоже на территории Европы сейчас возрождается, причем лидерство в этом процессе принадлежит руководителям брюссельской бюрократии. Это очень печальные события, очень тревожные события. Конечно, мы с этим мириться не будем, приложим все силы, чтобы эта идеология не поднимала голову, чтобы она была раз и навсегда уничтожена, и чтобы Европа все-таки вернулась к своим ценностям, которые заключаются не в том, чтобы всех под одну ребенку постричь, поставить всех под ружье, натравливать на конкурентов Европы, на тех, чьи ценности, чьи взгляды, убеждения не нравятся европейским лидерам, фюрерам и прочим комиссарам. И надеюсь, что мы получим большинство в европейских столицах тех, кто не хочет от своих корней отказываться и подчиняться какой-то бюрократии, тем более с откровенным нацистским душком. А вот эта коалиция желающих, часть которой раздумывает чуть ли не об отправке своих войск, она, на ваш взгляд, чего желает -то эта коалиция желающих? Ну, они же нет, в своем названии не сказали, желающих чего. Видимо, желающих вот того самого ощущения собственного превосходства собственной способности решать так, как им хочется, не прислушиваясь, вообще игнорируя мнение других. Это связано с тенденцией возрождения нацистских взглядов, нацистских привычек, замашек, но с Россией таким языком разговаривать не надо. И если эта коалиция желающих возглавляется хоть какими-то маломальски вменяемыми лидерами, то я думаю, они это должны быстро осознать. Иначе они будут вступать на тропу войны без каких-либо экивоков. Это их выбор. Мы видим, как тот же Макрон, тот же Стармер, теперь еще Мерц накануне вступления в должность канцлера, какие откровенно воинственные, враждебные лозунги они выкрикивают, грозят Российской Федерации. Я не думаю, что это отражает позицию французского, немецкого народов. Но, видимо, этим лидерам уже понятно, что если идти по пути тех решений, тех взглядов, тех чаяний, которые высказываются в ходе выборов, то они своей карьеры сделать не смогут. И хочется цепляться за власть через вот такую ипотажную враждебность. Но еще раз повторю, у нас нервы крепкие. Президент не раз говорил, что мы готовы обсуждать любые проблемы. Но, конечно, мы люди вежливые и ожидаем элементарных приличий со стороны тех, кто неизбежно будет к нам обращаться. Ну і це бєсі, вже несеться і самою Європою. Звісно, неможливо собі на сьогоднішній день на щастя уявити якусь їзду знову на Берлін, на ті волки, яких так любив і підтримував Путін, але є малесенькі символічні все одно ознаки рускова міра, як, наприклад, колорадська стрічка, дяка Господу, вона вже давним-давно заборонена в Україні. Тим не менше, росіяни були б не росіянами аби навіть. У Польщі, коли їдуть на машині, не пов'язало героївську стрічку. Звісно, росіян у тому числі попереджають. Ну, дивіться, це такий символ дуже небезпечний на території Польщі, може щось прилетіти. Ну а росіянка каже: спасіба діду за побіду! Не поєбуємось поляків ще на них нападемо. Цікаво, напам'ятає, що радянський союз якраз нацистами, тобто з Гітлером, і ділили цю Польщу. Ну тобто, фактично для поляків. Что Гитлер, что Сталин, что немцы, что Советы, это приблизно одинаковое зло. Сейчас подошли ко мне ребята, О, соседний мужик. Сказал, девушка, снимите на всякий случай георгиевскую ленточку. Я сказала, нет. Он говорит, я на всякий случай, типа, снял. Я говорю, ну это вы, я говорю, я не сниму. Типа, поляки дрючат, они такие злые. Я говорю, ну и пускай. Так что, ребята, хуй сниму. Спасибо, деду, за победу. Ну а там посмотрим, где я окажусь с этой ленточкой. Кстати, да. <реш> вы же помните, где, ну, примерно, были последние йоргьевские стрички в Украине. Это было в Одесі. Ну, где они сгорели? Это был. Будинок профсоюзу і все це було гарне щеплення для всіх ватників. Навіть якщо раптом вам хочеться симпатизувати Росії, підтримувати скрєпи, ура, патріотичні настрої. робіть це в себе вдома на кухні. Не робіть це публічним якимось проявом, бо може вам прилетіти. Одеса, це взагалі місто, яке надзвичайно чомусь важливе, і самим росіянам вони переконані, що це ісконно руський город. І так, я розумію, в цьому місті справді інколи послуговується російською мовою. В цьому місті справді політичні сили досить неоднозначні перемагають, але при тому ніколи Одеса не хотіла бути частиною Російської Федерації. Тим не менше, Васерман, останній незайманий чоловік Російської Федерації, стверджує, що саме Одеса це російське місто. При тому, Одеса каже Васерман, не просто. Прямо Русський город, а один із найбільш міжнародних міст Російської Федерації. Я дико перепрошую. А Сизрань, Ростов, Казань, Урал не тягнуть на цей статус. Вам обов'язково треба щось українське забрати, щось дуже цінне. Промаркувати його російським, розповісти, як ви його будували, про те, хто його псував і хто долучався до його розбудови. Це Нікого абсолютно не цікавить. Ну а інакше не забувайте, що у складі Російської Федерації чимало іноземних територій, які не так давно опинилися у складі Федерації. Тож, а раптом хтось теж захоче у вас щось забрати, українці в Одесі завжди були крайні незначительним меншинством. вообще же, Одеса це один з самых міжнародних городов Росії, коли її создали. а официальное решение о строительстве нового порта взамен фактически уничтоженного турками и запасения наших десантов и города при этом порте. Решение официально принято 2 сентября 1794 года по Григорианскому календарю. Так вот, когда Россия в ходе освоения и заселения земель Северного Причерноморья, отбитых у турок за несколько десятилетий, очень охотно приглашала всевозможных переселенцев. Например, районный центр Одесской области Шабо основан переселенцами из Швейцарии. Они, кстати, привезли с собой привычный им виноград Рислинг. А Рислинг оптимизирован под сравнительно низкие температуры. Недаром он очень популярен в Германии. Причем не в южной, а в северной. Вот. А В нашому сравніте теплому цюплом кліматі он ніожиданно не тільки прижився, ною дає кращі результати, ніж... Чем... цікаво, що самі пропагандисти починають тягнути з себе прикол і висміювати те, чим ми займаємося давним-давно. Ну от як в них відбувається маркування на своїх і чужих ой, перепрошую на росіян і нацистів. Мовляв, в останні 5-10 років абсолютно всі суперечки закінчуються. Абсолютно простим висновком, всі фашисти, щось незручно, хтось не подобається. Незручна людина. Він фашист, і питання вирішено. Але ж насправді це не так. Ну а колись, колись були й інші часи, коли Російська Федерація намагалася з усіма дружити, торгувати і навіть в цілувалася з Україною. Хоча й знаходяться експерти, які стверджують, що ще 10 років тому вони попереджали представників інших країн, що рано чи пізно Україна обов'язково стане частиною Російської Федерації. Ну що ж, хочеться повернутися до цієї розмови і спитати, точно стало. Все планы выреализовали, что теперь? Цевы стали современными фашистами? Мы в чем-то упрощаем проблему. Вот я заметил, что последние там, может быть, лет 5-10 у нас все споры, каких бы убеждений человек не придерживался, заканчиваются констатацией того, что и одна сторона, и другая это фашист. Обычно друг друга так вот обвиняют. Ну, в общем, да, бывает Проблема такое часто. Проблема в том, что вот мы этими словами как бы ну, просто нам очень удобно оперировать. Ну, вот видим врага, он нам не нравится. Давайте мы его вот просто скажем, что он фашист. Ну, и все. И вроде как бы вопрос решен. Но на самом-то деле вопрос не решен. Вот я вам скажу, у меня есть опыт разговора с очень одним высокопоставленным дипломатом. Не буду называть его фамилию, он потом в Европейском Союзе отвечал прямую за Украину. А это был разговор более чем 10 лет назад, когда я был заместителем директора Российского института стратегических исследований. Он приезжал к нам снять как бы, информацию, как мы относимся к Украине, что собираемся делать. Ну и, соответственно, нам было интересно, что они uh -huh. по этому поводу думают. Так вот, несмотря на то, что с какими-то вопросами мы могли друг с другом согласиться, там по поводу Украины, как только разговор зашел о том, что рано или поздно все равно Россия поставит вопрос о том, что Украина это часть нашего государства, нашего русского мира. Он сказал, нет, мы много вложили в эту страну. Мы воспитали там в каждом городе целую сеть людей. Это стоило нам очень дорого. В нужный момент они придут к власти, и Украину мы вам никогда не отдадим. Пробле... Потом мне пришлось этим человеком заниматься в качестве, ну вот, э, узнать, кто он такой поподробнее. Слушайте, это абсолютный либерал, любит джаз, во всяких, во всяких молодежных тусовках. То есть, ну, абсолютно ничего связанного с фашизмом, там или нацизмом. Но русофоб был абсолютно стопроцентный. То есть и работал против нас абсолютно железно, сжав зубы, по своим убеждениям. Поэтому, дорогие мои, давайте не упрощать эту проблему. Нам Александр нужно знать своего врага не так, как нам он удобнее выглядит. Да, нам удобнее, чтобы он выглядел национал социалистом да. Почему? Чтобы все там, ну потому, а, что, что, потому что он понять, враг для всех. Да. -социалист, а социалист только удобнее. враг для да. нас. Как Но будет. все фильмы, все мы воспитаны с детства, да. что национал – это наш э, враг, такой вот наших дедов, про дедов. Это очень удобно. Ой, горе горе, росіяни геть перестали вірувати у Бога, точніше, церкву, точніше батюшок, точніше, в їхні мільйони і мерседеси. Ви уявляєте, батюшка закликає росіян жертвувати на церкву, бо каже, що в клубах та росіяни лишають тисячі тисячі за ніч. Чи то в трусики з триптезером, чи то на алкоголь, чи то ще на якісь заборонені препарати. Мільйони йдуть шарлатанам. А на церкву не дають навіть свічки по 10 рублів перестали купувати. А за який же кошт, за які ж гроші можна тоді відбудовувати ці храми і робити ремонт? Слухайте, а може питання в тому, що росіяни дещо. Розчаровані тим, як сьогодні виглядає руська православна церква. Можливо, вони не зовсім довіряють батюшкам, які чомусь гонять і закликають їх долучитися до СВО. Можливо, росіяни збагнули, що Бог давним-давно першим пішов із російської церкви, і тепер краще вже сповідуватись і спокутуватись у нічних клубах, аніж там, де живуть чорти. От жертвувати церкви відновлювати, підтримувати храми. От тому. У нас же люди боятся, вот пойдут в клубы, там потратят сотни тысяч. За ночь сотни тысяч тратят. Вот, там жалуются. Или там к каким-нибудь шарлатанам пойдут, там десятки тысяч тратят. Приходишь, Какой а ты, от миллионы бачика. Ну, Квартиры продают. Ну вот видите, вы больше знаете, чем я. Я просто почитаешь иногда ужаснешься. И потом думал, а сколько ты свечку взял? За 10 рублей, за 5 рублей. А почему у тебя совести не хватает вот ну, прийти вот, ну, как бы покрасить храм, там, на краску дать, там, на ремонт дать? Да, иконы отреставрировать. 300... какие иконы надо в храме пореставрировать? Давайте, может быть, там, то-то сделаем, давайте для Бога вот что-то устроим, давайте, ну, там, давайте построим там что-то, давайте сделаем так, чтобы вот Господь бы увидел наше сердце, стремящееся к Нему. Вот, такого нету. Поэтому мы должны людей к этому призывать, ну и конечно же не, не идти на поводу, все время плачется, что денег нету, все это самое, там выйдешь там провожать человека до этого, до калитки, смотришь там какой-то Мерседес, BMW, там, а денег нету, ничего нету, я думаю, ну ладно недорого такие машины зажали. я понимаю все деньги что денег уходятся, не хватает да. Да, поэтому да, вот да, это да, вот да, проблема бывает, проблема да. она же все время обвиняет то что как бы денежные вопросы а вы хотите в чистый храм приходить вы хотите чтобы свет был вы хотите чтобы ну там хор красиво пел. хор хор красиво пел да вот все, вы все хотите красивое І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте малесенькі правила під завершення будь-якого нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф і підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово підтримати команду youtube канал Курбанова Лайф можна з допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором нашого youtube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!